вообще изменения в стране на лучшее. Я так думаю. Именно. чтобы уже Украина определилась. Либо найдет Евросоюз, либо найдет вместе с Россией и чтобы наладилась какая-то стабильность. Ну, лично для себя. Все хотят счастья, тогда денег, ну, здоровья, чтобы дети, чтобы росли нормально. Чтобы установка лучше на стране немножко. Ну, что можно чекать одного року? Ну, здоровья, чтобы у всех было. Чтобы ничего катаклизмов никаких не было в нашей жизни. Ну, чтобы Хоть бишь мяч держался на плаву. В первую очередь, конечно, ожидаю, что наша страна достойно примет гостей из-за рубежа с Европы. У нашей стране состоится такое мероприятие, как Евро-2012. И наша сборная, конечно, там удачно выступит. Это первое. А второе, конечно, хочется, чтобы для себя, конечно, для своей семьи, чтобы было, конечно, здоровье. А все остальное, как говорится, было. А, еще и Олимпиада в этом году в Лондоне. Может, может, может если начальство денег подымет, может, там окажусь. И все. Ну, для нашего города, конечно, процветания желаю. Потому что в этом году, конечно, хорошо. По благоустройству город так, кажется, поднялся. Здоровье и счастье. Я надеюсь, что самое хорошее. Было. Люди станут добрее, покупатели тоже. Желаю всем, чтобы они стали добрее, люди. Потому что сейчас такое тяжелое время, вообще все какие-то злые, все какие-то э, такие люди. Желаю, чтобы наше правительство думало, что-то сделали какие-нибудь шаги э, к, к этому ко всему, чтобы все стали добрее, чтобы тогда на, будет легче жить. Вот так вот. Счастья, здоровья, удачи. Желаю нашим детям здоровья, радости, успехов в этой, в этой жизни. Я ожидаю, что в этом году будет лучше. Может, наши вот эти отцы что делают? Может, что-то даст плоды в лучшую сторону. А если нет, то Дядя.